такое стереотипы? Ну, это когда все думают, что ты играешь в консоли и ты маленький. Мама, я все уроки сделал. Джойстики немножко поиграю. Мам, ну как, мне свои кут хочется чего-то. А взрослые должны вести себя по-другому. Жена, где селевка сладкая там, побыстрее неси. Где мой сериал про ментов? Поняла теперь? Да. Ну все тогда, загоняй в клетку медведя, убирай балалайку и пошли чай из самовара пить. Друзья, всем доброго дня, рад приветствовать вас на своем канале. Очень рад, что нашли время заглянуть на данный ролик. Сегодня будет игровая распаковка. Будем распаковывать игры на два поколения консолей Xbox, то есть это Xbox 360 и Xbox One. Соответственно, да. Давайте приступим. Начнем с Xbox 360. Итак, на Xbox 360 у нас будет сегодня две игры. Обе они идут по обратной совместимости. Эти игры обе лежали у меня, ну там было больше игр, ну в том числе и эти две лежали в избранном там в одном из магазинчиков, где я приобретаю. И соответственно в новом виде, да. И соответственно, когда узнал в середине ноября нам выкатили Microsoft вот этот список дополнительных игр по обратной совместимости, решил их сразу приобрести. Около месяца уже лежат, даже больше у меня эти игры ждали, соответственно, своей очереди на распаковку, пока приобретены были другие игры, да. Соответственно, давайте приступим. Первая игра это у нас Binary Domain, то есть это игра, ну, как видите, новая, да. Сейчас будем распаковывать, смотреть. Соответственно, давно уже не распаковывал игры. Подразучился. Ну, обе игры, как я уже сказал, приобрел в новом состоянии. Это очень классно. Так, давайте сейчас сразу. Вот, главное, чтобы тут аккуратненько остается все-таки этот клей, да. Сейчас все время забываю, но сейчас после вот этой нашей с вами распаковки попытаюсь сразу удалить этот клей оставшийся. Ну, это буду делать за кадром. Вот такое, соответственно, у нас вложение. Тут что-то даже есть. Какие-то коды. Не знаю, работают, нет, но не покажу вам их пока. Попробую ввести, получится или нет, там посмотрим. Вот такая книжечка. Помимо того, что игры на Xbox 360 такие мощные боксы, да, еще там книжечки вложены и ну, такое солидное издание получается. Я уже об этом каждый раз, наверное, говорю, когда распаковываю игры, но не устаешь об этом говорить, хочется всегда поделиться, так сказать, своими ощущениями. Ну, соответственно, обратная сторона. Насколько я помню, здесь нету русского языка в этой игре. Будем как-то выходить из положения. Тем не менее, будем играть и знакомиться. Здесь у нас шутер от третьего лица, то есть с этими с укрытиями, да, там, схожи с Gears of War и там этим Uncharted. Ну, я думаю, все понимаете, о чем я говорю. То есть здесь каким-то сопротивлением, там, каким-то спецназовцами, да, боретесь с роботами, отстреливаетесь от них, там, роботы, вот это, искусственный интеллект, вот они тут бредут, кому видно, да. То есть такой достаточно неплохой шутер получился. Ну, соответственно, далее по обратке решил, почему бы и нет, приобрести, тем более игра в новом виде на Xbox 360, как я уже где-то говорил не раз, что стараюсь приобретать эти игры, потому что они будут с каждым годом все меньше и меньше попадаться. Даже если там, меня цена устраивает, игра не идет по обратке, стараюсь ее приобретать. Пусть стоит там тем или иным способом, думаю, можно будет с ней ознакомиться. Игры эти будут попадаться в будущем, но
хуже и хуже будет у них состояние, потому как люди разные, по-разному обращаются с ними. Но это уже 1000 раз сказано, но еще раз скажу об этом здесь, в этом ролике. Короче, binary domain, будем знакомиться. Come on, hustle! No stopping! Hammer through him! Shit, don't these assholes ever give up? Ну и вторая игра сегодня на Xbox 360 это Outfit The Outfit. Тоже, кстати, по-моему, без русского языка. Ну, на том поколении вообще там с русским языком были напряги, да? Соответственно, поколение Xbox 360 и PS3. Я не прорезал, по-моему, эту штуку. Стараюсь вот сейчас вот так вот открывать, чтобы не прорезать саму коробку. Так, здесь также у нас аккуратненько. Сейчас ликвидируем вот это все. Здесь, кстати, меньше клея остается. Там вот на binary domain клей остался. Надо будет сейчас его, как скажем, не отходя от кассы, постараться удалить. Ну, сейчас вернемся к этой игре. Вот так у нас выглядит накаточка и, соответственно, также книжка цветная. Ну, тут просто инструкции нет, смотрите. Даже какие-то небольшие кадры из игры. И, соответственно, обратная сторона. 1-2 игрока даже можно играть. THQ Nordic, соответственно, издавал у нас, да, игру. Здесь, судя по геймплею, который я видел, это какая-то смесь шутера от третьего лица, да, той же какой-то в военном сеттинге. И, возможно, есть уклон. Могу сейчас ошибаться. Здесь у меня мало информации по этой игре. Просто тут делюсь, чем обладаю, какой информацией. Да. Возможен уклон к этим вот тактическим, вот этим каким-то фишкам тактических игр, да, вот этих тактических стратегий, соответственно. Будем также знакомиться. The Outfit. Очень рад, что приобрел в новом состоянии очередную игру на Xbox 360. Теперь идет ко мне на полочку. Вот такие две игры были на Xbox 360. Давайте перейдем к играм на Xbox One. Ну, соответственно, сегодня будет 5 игр на Xbox One. Давайте потихонечку
к ним перейдем. Styx. Здесь не буду читать дополнительное название, дабы не ошибиться, как говорится, не потекла кровь у вас от моего английского из ушей. Так что выпендриваться не буду. Просто Styx. Как говорится, Бонд. Не, царь, просто царь. Или что-то подобное. Styx. Просто Styx. Итак. Нет, здесь все нормально отходит. То есть. Оп. Прилепляю там к столу заодно. Эти вот пломбочки. Итак, ну, соответственно, здесь ничего нету, кроме диска, да? Вот такая вот накаточка. Сейчас посмотрим, что у нас. По-моему, игра полностью без русского языка. Насколько я знаю, да? Соответственно, будем даже... кооп Xbox Live. А так играть одному. Была игра, к сожалению, не подготовился к ролику, не узнал, как она называлась, да, там, и сейчас, к сожалению, на память вам не скажу. Короче, в этой игре было два героя у нас главных. По информации знаю, что можно было одним играть, либо другим. То есть один шел на пролом, то есть такой танк, да, который направо и налево уничтожал своих соперников, вот этих вот недоброжелателей. А второй все делал по стелсу. То есть тайно из-за угла кого-нибудь там вот таким режиком за ножик, как говорится, да, и там уберет незаметно часового, что-то наподобие, да. И, соответственно, сделали игру исключительно вот про этого чувака, который Styx, который все делает по стелсу. Игра имеет большой уклон на стелс. Соответственно, в том году проходил Sniper Elite 3, то есть такая тоже более-менее стелсовая игра. Так, более уже более тепло отношусь к стелсу, да, попробую поиграть, соответственно, ну, надо во все попробовать поиграть, то есть не отрицать что-то там, вот, мне не нравится стелс, в это играть категорически не буду, нет, все равно надо будет попытаться, если уж не зайдет, так, как говорится, буду рад, то, что игра хотя бы есть в наличии. В общем, Styx. Будем знакомиться, соответственно, как и с остальными играми сегодняшней подборки. Далее, друзья, Fade to Silence, то есть данную игру видел у нескольких ребят, которые также вот ведут каналы свои, да, с распаковками игр, фильмов и так далее. Не помню уже конкретно у кого сейчас, как говорится, не буду вспоминать. Видел на паре каналов данную игру на распаковке, да. И показалось мне, сейчас давайте распакуем. Скальпель в сторону, чтобы фокус не гулял. Соответственно, также ничего нету здесь. Посмотрим, кстати, сегодня будет 5 игр на Xbox One, сколько из них будет с какой-то хотя бы бумажкой. Пока 0.2 не в нашу пользу. Здесь, короче, русский язык
в виде субтитров. Хотя бы что-то. Соответственно, как я уже ранее сказал, на паре каналов видел распаковку данной игры. И показалось очень классным мне геймплей там. Ну, ребят, соответственно, тоже показывают, да, геймплей. И такая снежная тематика, все заснежено. Типа вот такое морозное настроение создает, да. Показался, короче, классным геймплей. Решил также приобрести данную игру. Соответственно, буду запускать. И когда придет ее время, пройду данную игру. No one remains. You are alone, sinking in a sea of corruption. I'll soon drown you. Следующая игра у нас идет битэмапчик Шаг Фу. Соответственно, также ее давайте вскроем. Сегодня все игры у нас новые. Так что данный ролик распаковкой может называться на все 100%. О! 2-1, друзья, 2-1. Какая-то бумажка в одной из игр все-таки есть. Так, давайте вторую. Есть все-таки бумажечка. Посмотрим, что это. Тут какие-то два кода. Я вам их не покажу. Соответственно, игра также, насколько я помню, без русского языка. Ну, тут битэмап, то есть не особо критично. То есть, если есть английский, можно, я думаю, понять. Если что-то непонятно, где-то посмотреть. Соответственно, игра про этого легендарнейшего баскетболиста Шакила О'Нила, да, то есть выступать здесь в роли главного героя, я так понимаю, мочит своих недоброжелателей, все. Эту игру давно планировал себе. Вообще, в последнее время хочу себе поднабрать битэмапов, так как они не особо часто попадаются вообще. И вот, как говорится, все, игра была везде, попадалась, а потом, когда собирался приобрести ее, что-то везде пропало, да, и на Xbox, и на PS4. Ну, соответственно, выдалась такая возможность, купил, будем зачищать карты, всем бить лица и другие части тела. Шаг Фу. Nice one. This could be useful. Gonna put this to better use. Так, давайте перейдем к следующей игре. Это у нас Скали.
Это не та скали, которая с секретных материалов, это камушек. Мне кажется, я, конечно, игру не проходил, но мне кажется, вот этого каменного чувака зовут Скалли. Фига, друзья, смотрите, я прям эту пломбу вместе с пакетом оторвал. Так. Сейчас, перед тем, как распаковывать, небольшая тут есть что сказать по этому изданию. Одну оторвал, вторую сейчас оторвем. Короче, получил вот эти 3 игры, да, соответственно, были одним заказом. Все хорошо, но потом заметил, моя радость, так скажем, была недолгой, потому что на этой игре была вот такая вот фигня. То есть при транспортировке был удар вот сюда. Судя по всему, то есть если так вот логически подумать, диск вот с этой стороны у Xbox, да, и, соответственно, рабочая сторона смотрит тоже на нас в данный момент. Соответственно, если удар здесь пришелся, надеюсь, что до диска даже до накатки не достало, но был расстроен, конечно, когда получил, и тем, что коробку сейчас фиг найдешь у нас на Xbox, во-первых, во-вторых, и сам арт порван. Тут постараюсь как-то малыми силами обойтись, то есть подправить, но пока буду жить так с этим, да, как говорится. Если будет там какой-то вариант, там, может, данная игра в хорошем состоянии найдется бэушная, либо там в какой-то нормальной цене опять перевести эту, сдать куда-нибудь там, какой-нибудь обменник. Ну, короче, будем разбираться по ходу. Сейчас давайте момент истины, будем смотреть, что там с диском. Нет, до диска не достало, как я и предполагал. Вот видите, да, тут нормально так прилетело. Вся коробка в хлам. Ну, даже коробку, блин, не достанешь. Сейчас я тут с вами не буду сидеть, что-то исправлять. Давайте посмотрим, конечно. Был расстроен там некоторое время, да. Сейчас подуспокоился с этим. Как говорится, ничего уже не поделаешь. Бывает и такое. С этими перевозками, где-то когда делаешь заказ, но даже бывает и в магазинах-то периодически забираешь, не замечаешь, там какой-то косячок есть на издании. Короче, Скалли здесь этот платформер, насколько я помню, да, то есть смотрел геймплей. Здесь играете за этого каменного чувачка. Соответственно, когда игра вас заставляет, то есть можете играть как в виде вот таком в него, либо превращаться в камень. То есть игра вам дает необходимость, то есть превращаться либо в камень, либо играть так. Короче, достаточно необычная игра, решил приобрести себе, не очень часто попадается. Ну, как говорится, не без разочарований, да. Хорошо, хоть диск в целости и сохранности, то есть, ну, тут арт порван, там будем выходить искать какой-то выход из данной ситуации. Скалли. Here's why I woke you up. I'm the oldest of 4 siblings, 2 sisters and a brother. We've all lived here a very, very long time. It was nice, real nice. We all got along, helped each other, made this place beautiful together. Well, all that's gone now. They all went crazy, been fighting each other for years. Ну и последняя игра на сегодня, друзья, это Red Faction Guerrilla, то есть Remastered, да, то есть игра слов, там Марс и вот это вот все Remastered, интересно. И издатель THQ Nordic, да, игру также как бы были варианты привести на PS4 либо на Xbox. Ну, получилось приобрести на Xbox, приобрел. Соответственно, есть
первая часть у меня, тут сразу притаранил вам показать, да, есть на PS3, соответственно, на Xbox 360. Насколько я помню, игра на Xbox 360 у нас идет по обратке, так что можно будет на одной консоли в обе части поиграть. Ну, давайте вернемся к самой вот этой вот игре, именно к Гуариле. Гориллах, все хочется сказать. Соответственно, посмотрим, что там внутри. Так, по счету у нас из 5 игр было одна только с бумажкой, 3 без. Сейчас посмотрим, что у нас здесь. Ну, соответственно, 3-2. Почти ничья. Ну, если здесь что-то вообще стоящее, будем считать, что ничья. То есть хотя бы такая вот зачетная книжка. Ну, тут целая книжка, то есть тут вообще... Ну, думал книжка, а это такая же инструкция, просто очень-очень хорошо сделано, красиво, да. Ну, хотя бы вот так вот открываешь что-то, какое-то дополнительное вложение, то неплохо. Соответственно, вот такие вот языки. Русский даже есть, то есть полностью дубляж, я так понимаю, и субтитры также на русском. Вот такая информация сзади. Еще раз покажу языки. Мало ли кто может и на японском любит с японскими субтитрами играть. Тоже можете это сделать. Итак, игра славится своими вот этими всеобщим разрушением. То есть играете там в открытом мире, насколько я знаю, да. К сожалению, первую часть до сих пор не проходил, пока не добрался. Ну, соответственно, игра славится своим разрушением, разрушаемостью. То есть все, практически все на карте, что вы видите, да, перед собой, можно разрушить там. Ну, соответственно, какие-то там баталии идут, бои. Соответственно, также боевик от третьего лица. Будем знакомиться. Соответственно, пока с первой частью очень даже хорошо, что можно на одной консоли пройти сразу 2 игры. Это ли не классно? Игра на PS3 у меня как бы бонусом будет. Тоже не лишнее считаю. Итак, Red Faction Guerrilla. Ну и, соответственно, друзья, вот такие вот игры сегодня у нас были. Не без расстройства, да, Скали, к сожалению, повредилась игра при перевозочке. Такие достаточно не часто попадающиеся игры, я думаю, приобрел. Я не говорю, что они какие-то редкие. Тут редкость, я вообще за редкостью не гоняюсь. Стараюсь приобретать то, что интересно лично мне. Редкая игра, не редкая. Те же ассасины беру. То есть, если серия удовлетворяет мои какие-то потребности, там где-то побегать, какие-то исторические тематики, да, почему бы не взять, не считает каким-то там плохим делом. Ну и, соответственно, какие-то игры другого жанра также не брезгую покупать, потому что, как я уже много раз говорил, что люблю разнообразие. То есть, поиграл в битэмап, поиграл в какую-то еще игру, там какой-то поразвалил всю карту, там здание, помещение. И, соответственно, ходишь довольный, да? Если вам что-то есть сказать по данным играм или написать что-то, какие-то комментарии, всегда милости прошу.
соответственно, это сделать. Спасибо вам за ваш просмотр. Желаю вам удачных игровых покупок. Всем пока. Давай, зараза, отлепляйся. Вместо того, чтобы в игры играть, сегодня буду так вот сидеть, ерундой страдать. Где я сейчас коробку на Xbox 360 найду? В любом случае надо все это убрать, шнягу.